Лечите кашель молоком с медом? Или, может, парите ноги в кипятке с горчицей? И как? Помогает? Рассказываю, у вашей машины закончился бензин, а вы меняете колесо. Думаете, она поедет? То же самое и с кашлем. Молоко с медом? А причины кашля неизвестно. Думаете, поможет? Нет. Для того, чтобы было эффективное лечение, нужно обратиться к врачу и найти истинную причину вашего кашля.